Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я покажу 5 простых и аппетитных рецептов, которые идеально подойдут для постного меню. Постное питание – это отличная возможность открыть для себя новые вкусовые сочетания. Полезные ингредиенты, насыщенные вкусы и легкость в приготовлении – все, что нужно, чтобы постное меню было разнообразным и вкусным. Сохраняйте рецепты и пишите в комментариях, что готовите в пост. Готовлю очень вкусные жареные хрустящие лепешки с сочной ароматной начинкой с кальмарами. Уверена, они всем понравятся. Готовлю тесто. В миску просеиваю муку. В стакан с горячей водой добавляю соль, перемешиваю. Начинаю замешивать тесто ложкой. Добавляю растительное масло. Когда тесто немного остыло, замешиваю его руками. Сначала в миске, а затем на столе. Оно получается очень гладкое и эластичное. Оставляю его отдохнуть примерно на 30 минут. Готовлю начинку. Разогреваю сковороду, наливаю немного растительного масла. Средними кусочками режу лук. Обжариваю до легкого золотистого цвета. Небольшими кубиками режу морковь. Добавляю ее к луку и также обжариваю. Средними кусочками режу грибы. Добавляю их в сковороду и обжариваю, чтобы из грибов выпарилась лишняя влага. Перекладываю овощи в миску. Очищенные кальмары режу и перекладываю в чашу блендера. Хорошо измельчаю. Перекладываю их в миску к овощам. Мелко режу зеленый лук, кинзу. Можно использовать и другую зелень. Добавляю соль, черный перец и сушеный чеснок. Можно использовать специи по своему вкусу. Получилась очень вкусная начинка. Тесто разделю на 12 частей, примерно по 65 граммов. Подкатываю их в шар. Накрываю тесто пленкой. Поднос смазываю маслом. Стол и скалку также. И раскатываю тесто в тонкую лепешку диаметром примерно 22 сантиметра. Выкладываю на одну половину начинку. Закрываю второй половиной и хорошо соединяю края теста вилкой. По желанию можно еще обрезать фигурным ножом. Таким образом формирую все лепешки. Разогреваю сковороду, наливаю небольшое количество растительного масла и обжариваю лепешки на среднем огне по 2-3 минуты с каждой стороны до красивого золотистого цвета. Готовые лепешки снимаю на тарелку с бумажными полотенцами. Они получились очень вкусные, хрустящее тесто и сочная ароматная начинка. Приятного аппетита! Предлагаю приготовить очень вкусную гречку с овощами. Ставлю разогреваться 2 сковороды. В одну сковороду наливаю растительное масло, а на другой сковороде без масла слегка обжариваю уже промытую гречку. В масло отправляю обжариваться мелко порезанный чеснок и лук до золотистого цвета. Когда лук обжарился, добавляю морковь, натертую на терке, и порезанный кубиками цукини. Гречку обжариваю около 5-7 минут. Овощи солю, добавляю черный перец и сушеный чеснок. Можете использовать любые специи по своему вкусу. Когда овощи обжарились, добавляю порезанные помидоры и всыпаю обжаренную гречку. Перемешиваю и наливаю воду. Когда вода закипела, делаю огонь тише, закрываю сковороду крышкой и готовлю примерно 15 минут.
Затем гречку быстро перемешиваю, снова закрываю крышкой, плиту выключаю и оставляю гречку под закрытой крышкой еще на 15-20 минут. Гречка получилась очень вкусная и ароматная. Предлагаю приготовить винегрет с маринованными грибочками. Это простой и очень вкусный салат. Замариную лук. Режу его мелкими кубиками, перекладываю в миску, поливаю лимонным соком и добавляю сахар. Перемешиваю. Средними кубиками режу все овощи, предварительно отваренные в кожуре: картофель, морковь и свеклу. Небольшими кубиками режу маринованные огурцы. И также режу маринованные грибы. Эти грибы я мариновала сама. Ссылку на рецепт я оставлю в описании. Это очень просто и вкусно. Добавляю в миску маринованный лук вместе с соком и добавляю фасоль. Фасоль можно отварить или использовать консервированную. И по желанию можно добавить зелень. Я добавляю мелко порезанную петрушку. Заправляю винегрет. Добавляю растительное масло, соль и перец по вкусу. Перемешиваю. Дайте салату постоять пару часов, и он будет еще вкуснее. Сделаю праздничную подачу. Перекладываю салат в кольцо, хорошо прижимаю и затем украшаю маринованными грибами и зеленью. Готовлю чудесные блины без яиц и молока. Здесь только вода и мука. Блины получаются красивые, ажурные и очень вкусные. Это просто замечательный рецепт. И это настоящая находка для тех, кому нельзя молоко и яйца. Такие блины можно фаршировать самыми разными начинками. Можно подавать со сметаной, со сгущенкой, с медом, с вареньем, в зависимости от того, что вы хотите. Вливаю в миску обычную воду комнатной температуры 200 мл. Добавляю сахар. Сахар, конечно, добавляйте по вкусу. Всыпаю щепотку соли. Добавляю ванильный сахар. Если вы готовите сладкие блины, добавляйте сахар примерно как я. Если не сладкий, конечно, уменьшайте его количество. Перемешиваю. Просеиваю муку. В небольшом количестве жидкости очень легко перемешать муку без комочков. Посмотрите сейчас, какое получилось довольно густое тесто. И теперь я в него всыпаю соду, 1 чайную ложку без горки. Это примерно 5 граммов. Перемешиваю. И теперь вливаю горячую, только что закипевшую воду. Горячая вода погасит соду, поэтому ее дополнительно ничем гасить не надо. И корректировать консистенцию теста я также буду горячей водой. У меня здесь сейчас 200 мл горячей воды. Я вливаю всю воду. В зависимости от того, насколько тонкие блинчики вы хотите получить, настолько жидкое должно быть тесто. Посмотрите сейчас, какое у меня получилось тесто. Оно достаточно жидкое, так как я люблю тонкие блины. Добавляю в него растительное масло. Перемешиваю и оставляю тесто постоять буквально на 10 минут, чтобы оно отдохнуло. В нем разовьется клейковина, и тогда, когда буду печь блины, они не будут рваться. Я включила разогреваться сковородку. Она у меня с толстым дном и хорошим покрытием. Для первого блинчика смажу ее слегка растительным маслом. Диаметр моей сковородки по дну 20 см. Хорошо ее разогреваю. Если хотите, чтобы блины получились ажурными, сковородка должна быть хорошо разогрета. Перед тем, как печь блины, тесто перемешиваю. Наливаю на сковородку тонким слоем и пеку блины, как обычно, с 2 сторон, до красивого румяного цвета. Снимаю первый блин. Посмотрите, какой он получился красивый, такой ажурный. Видны вот такие дырочки. Пеку следующий. Снимаю блины на тарелку и таким образом пеку все. Блины получаются вот такие ажурные, очень красивые и, конечно, вкусные. Рекомендую их приготовить и попробовать. Тем более, что это так быстро и просто.
Готовлю фасоль с овощами и грибами по-сербски. Это очень вкусное и сытное постное блюдо. Фасоль я предварительно замочила на ночь в воде. Ставлю ее вариться, когда вода закипела, сливаю и заливаю фасоль горячей водой. Добавляю чеснок и варю до готовности. Лук режу четверть кольцами. Грибы режу пластинками. Болгарский перец разных цветов режу средними кубиками. Мелко режу чеснок и перец чили. У меня зеленый и красный. Разогреваю сковороду, наливаю растительное масло. Сначала отправляю обжариваться лук, затем добавляю грибы. Когда они обжарились, добавляю болгарский перец. Обжариваю еще 2-3 минуты. Добавляю соль и черный перец. Добавляю в конце перец чили и чеснок и сковороду снимаю с плиты. Фасоль уже почти полностью готова. Подготавливаю форму, смазываю ее растительным маслом. Выкладываю первый слой фасоли, затем овощи, снова фасоль и оставшиеся овощи. И сверху оставшуюся фасоль. Если хотите, можно просто перемешать фасоль с овощами и выложить в форму. Сковороду возвращаю на плиту, добавляю растительное масло, слегка обжариваю томатную пасту. Так она будет вкуснее. Наливаю воду, добавляю соль, сахар, все специи и лавровый лист. И еще немного черного перца. Добавляйте специи по своему вкусу. И обязательно попробуйте соус на вкус. Когда он закипел, заливаю им фасоль. Отправляю все запекаться в разогретую до 180 градусов духовку примерно на 20-25 минут. Все готово. Блюдо получилось очень ароматное, такое аппетитное. Присыпаю сверху зеленью и горячее подаю к столу. Это очень вкусно. Приятного аппетита! Надеюсь, это постное меню вам понравилось. Пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал Люда Изи Кук Позитивная кухня. Всем пока!